Казуар – самая опасная птица на планете. С виду эта птица похожа на крупную курицу или мохнатого страуса. Между тем, каждый год по крайней мере один австралиец покидает этот бренный мир, столкнувшись именно с казуаром. Как я узнал, в 2004 году этот гордый птах вообще был внесен в Книгу рекордов Гиннесса как самая опасная пернатая на планете. Сходство со страусом не случайно, поскольку казуары приходятся им родственниками. Для всех них характерно отсутствие киля, к которому крепится мускулатура, ответственная за полет. Соответственно, у казуаров и их родственников крылья фактически нет. И поверьте, это даже к лучшему. Вместо них они обладают рудиментарными палками, на которых имеются мощные когти, которые они сохранили с тех пор, когда состояли в близком родстве с рептилиями. Зато ноги – это казуарово все.